Сейчас будем говорить о игристого. После этого видео все будут знать все о игристых винах. Смотрите это видео. Дамы и господа, здравствуйте. Сегодня хочу с вами поговорить о игристых винах. Шипучка-то шипучка, но бывает очень разные. Вообще, начнем с того, что чтобы делать игристого, есть разные технологии. Некоторые из них совершенно отличаются. Метод Шармат Мартинотти, самый распространенные, Метод Классико или метод Шампинуаз, который это то же самое. Метод Анчестрале, метод Рурале, карбоническая матерация, Мартинотти Интерротто газации лунные, в общем, еще, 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 несколько. Мы сегодня будем говорить только о самых основных, то есть методу классику, вернее методу Шампинуаз, методу шармат Мартинotti, методу э, Рурале, методу Анчестрале и, и вообще будем говорить о том, что называется 15 пятнадцать натурель. то есть натуральной газации. На чем из самого, самого известного, самого известного, но далеко не самое первое. <music> методу классику, то что так называется по итальянски или метод шампиньоаз, то что называется по французски, это метод из которого делается величайшее шампань или шампан шампань, которая это не шампанское шампанс, не понятно, что такое. Вот. А шампань это игристое вино, которое делается из-за определенных сортов винограда. Шардоне, пино мине, пино нуар. Еще в маленькое количество, еще много другие на регионы шампани. Это очень сложный метод, потому что получается, что Вино вторично бродит в бутылке и добивает очень большие обороты по давлению. И вот эта работа дрожжей потихонечку превращается в какой-то осадок. Осадок, который потихонечку, потихонечку, потихонечку остается все здесь возле горла. После этого делается дегоржаж, то есть здесь заморозится эта часть с со всеми осадками открывается вот вот эта часть с осадками уходит и остается абсолютно чистое вино которое опять закупорится и по-разному с ликерным спиртосодержанием не ликер может жить очень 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 долго если шампань это только игристого сделанное по методу которое делается только в регионе шампань, тогда такое э, такой же вино, который делается в другом месте, как это называется? Например, во Франции называется креман. То есть креман – это шампань, который сделан не в шампань. В Луаре, Ильзасе, вот где угодно. Вот, но только не в шампань. Например, вот это креман де Жура. Тоже очень вкусное. Кстати, сами креманы э, иногда ничуть не хуже шампанского, что очень, очень советую. Это тоже сделан по той же метод, только в другие регионы. А если это делается в Каталунии, например, в Каталунии в определенной территории делается вино, называется кава. Кава это тоже методу классику. Вот. Это тоже сделано как шампань, только здесь входят другие сорта винограда. Макабео, Парильяда ну, и другие мелкие. В Италии делают методу классик, конечно делают. Делают в разные места. Самое известное это вино, которое делается во Франчакорто. Вот. поэтому Франчакорта, который использует на самом деле большинство э, сортов вина которые используют шампань как пино нуар и шардоне в основном франче еще много использует пино блан суть одно и то же методоклассику вернее метод шампиноаз это всегда это всегда сложно делать это делается годами Все. иногда шампань остается на осадок ну, годами 10 лет поэтому э, всегда он, как то как сказать, иногда может быть не по карману. Большинство, скажем, даже, я не знаю, 90%, может даже больше, э, игристого вина, который есть в мире, это делается по методу Шармат Мартинотти. Шармат Мартинотти, два э, энолога, два химиков, один француз, другой итальянец, придумали производства игристого автоклавы. Второе брожение, потому что когда есть игристого, есть всегда второе брожение, то есть забродил один раз, потом добавлял еще что-то, вот, и в закрытое пространство, которое может быть бутылка, оно начинает бродить второй раз, только газы не выходят. Поэтому получается игристый. Как подумали Шармат и Мартинопи, вместо одной бутылки можно делать такой бак на 1000 литра, на 5000 литров, на тысяч литров. И использовать его примерно как огромная бутылка. Таким образом получается игристы, у которого по атмосферам, то есть по давлению, количеству газа его меньше. Можно его сразу делать просто большим объемом. Это намного проще, намного дешевле. Но, увы, метод Шармат, он недолгожизненный. Сегодня можем пить шампания 60-х годов, условно. Шармат мы не сможем пить. У них очень короткая жизнь. Год, полтора года некоторые даже после полгода они уже все. Это в основном промышленные игристы. Вот это, это все, что, все, что стоит дешево, это, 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 это вероятно метод Шармат Мартино. Есть очень редкий а, метод, который называется Мартино Тинтеротто. То есть а, а, прерваны прием прямо где идет брожение, как, как в, в чану, то есть открытом. Вот. А в какой-то момент все это закрывается и, и все это продолжается под давлением. Это очень редкие, uh, в Украине не представлены такие вины, сделаны таким образом. Ну, в принципе, очень интересно. Другое важное направление в мир игристой вины, это то, что французы называют пятна, пятья натураль, то есть натуральный игристый. Натуральный игристый, который, это является первобытный метод, как, как говорят итальянцы, методу анчестрали, то есть первобытные Да, потому что первые игристые, не только вины, ну, и сидры, и пиво вы делали именно таким образом. Пятна могут быть разные. Можно делать совсем по-разному. Всегда есть некое «но». Берешь виноград, делаешь вино. Бродит, делается вино. Когда вино готов, добавляешь в бутылках. Туда добавляешь еще какой-то источник сахара. Когда ты уверен, что э, там... Еще есть дрожжи, вот и звон закупоришь. Вот эти дрожжи, когда опять чувствуют сахара, они опять начинают работать и начинается вторая ферментация в бутылке. Получается, что вот эти дрожжи, когда заканчиваются ферментация, они умирают и падают на дно и получается, что внизу получается какая-то мутность. Если разболтать, они получаются мутные вины. Так же, как с пива, так же, как с сидром, так же, с медом. Вот это всегда одно и то же. Первобытный метод, на который делали все, все, что было игристо. Некоторые используют такой метод. Берут, когда вино бродит, поэтому у него еще немножко сахар, там дрожжи, берут и замораживают и на следующий год добавляют к уже готовому вино, немножко этого, этого сусла. И тут опять начинается брожение, ферментация уже внутри бутылки. Но самый, самый древний способ, это то, что, например, используют до сих пор Маштру Крочи, виноделы из печеньца обла Пьяченца, он делает так, как делали всегда. То есть это был действительно первобытный метод. Осенью поступает довольно резко, резкое снижение температуры. И получается, что собирают виноград, делает вино. Сам тервар там очень немножко слабенький, поэтому не достигает высокий оборотов алкоголя. И из-за холода оно достаточно медленно бродит. Поступает холод, вот это вино перестает бродить, и получается такое сладкое половина вино между сока и вина. Потом всю зиму остается в таким образом, весной появляется солнце, поднимается температура, и он натурально добродет. А что делать, если зимой, когда брожение приостановился, закупорить его в бутылке и ждать весна, и вино добродет в бутылке? Именно это сделано таким образом. Есть некоторые традиции, которые не дображивают вина специальные например в пьемонте есть традиционный мускату дасти мускату бьянку дасти которая не дображивают, именно потому что собирается его достаточно поздно температура снижается и и в этот момент у, у мускату получились 4-5 градусов оборота алкоголя а все остальное это все все сахар, поэтому получается такое легкое вино, которое 4-5 градусов условно, сладенькие, вкусненькие, со вкусом винограда, который кстати очень важно и интересно, только у мускато у него вкус винограда, у всех остальных вин нет вкуса винограда. Еще такой момент немаловажный, это то, что игристый можно делать с белого винограда, можно делать с красным виноградом. Можно делать как шампань, блан de бланк то есть из белого винограда делается белое вино. Можно делать блан de noir, то есть из красного винограда делается белое вино. Да, потому что виноград она пигментирована, накрашена только только снаружи корочка, а внутри она белая, кроме некоторых исключений. Поэтому если давить сок и не оставлять, не оставлять кужуры, тогда вот этот цвет не передается соку, и у вас получится белое вино. Очень часто делается игристого из красного винограда. Самое известное красное игристое вино это ламбрусско а, ламбрусско которое очень распространенный поскольку тут э, есть в, в, в эмиля массивное производство он обычно это шармат это шармат мартиноти обычно это шмурдичини но но ну, бывает э, величайшее величайшее э, ламбрусско Бывает величайший ламбруско, который обычно делают по методу анчестрали, то есть по первобытному методу, так как обычно делается. Есть одно исключение от Мастро Саэти, Лучано Саэти, который его делает методу классико, методу классико из ламбруско саламина. Получается что-то феноменальное, это величайшее. В общем, поэтому, когда вы будете выбирать вино игристого, Сначала посмотрите, какие сорта винограды, главное, в какой метод он сделан. Это очень важно, очень важно, потому что зависит от метода. Есть разные виды газации, прямо по ощущениям чувствуется, и, и, соответственно, разные ощущения. Например, это Uh, это метод анчестрали из Пьемонте, сделан из дольчетто и барбера, то есть два очень красные вина. Mm -hmm. Очень красные вина, которые uh, оставали в мацерации недолго, получилось такой темный розе, величайший, Это, это называется инфернот, uh, первый инфернот был белый, и это был первый uh, метод анчестрали в Пьемонте, это исторический вино. Пару слов еще а по-моему, уже, уже самый распространенный в мире игристы, Эль Просекко. Эль Просекко. это, это примерно как Ламбруско. В основном это метод Шармат Мартинотти. И, и это очень как-то очень дешево. На самом деле в Il prosecco è un minimo 80% glera, è solo vinagrado glera, e il tutto il resto, 15%, può essere costituito da 8 tipi di vinagrado. La bianchetta, il verdiso, 3 tipi di pino, pino bianco, pino grigio, pino nero, uh, la glera lunga. La no, glera dà un uh, risultati, одним винограде клером дает прям вот такие грозди вообще. Поэтому очень большое производство просеко именно потому, что очень благородный сорт виноград. Дает очень много виноград и от этого дает... Это всегда было типа, в Венецию пили вместо минеральной воды уже это стоило дешевле, чем вода. Все это производство в какой-то момент прямо завалил весь мир. Здесь можно сказать, что есть величайший просек в Тончика. Есть величайший просек, который сделан по методу Анчестрали, которая использует разные видов винограда, не только Глера, вот, и они вообще очень-очень хорошие. Я очень советую вам, когда на будущей поездке в Венето, искать именно вот эти фишечки, эти, эти просекки, потому что э, тогда это было вино для праздников, э, назывался всегда Винкольфондо, вино со дном, потому что на дне было э, вот эти осадок, и поэтому вино было мутным. Но это было сделано из самого лучшего винограда. Я надеюсь, что вы немножко разобрались в величайшем мире вин. Если есть какие-то вопросы, обязательно напишите в комментарии. Если, если есть есть какой-то совет, может быть, если вы нашли что-то величайшее, хотите пообщаться, давайте общаемся, все прекрасно. Подпишитесь на мой канал, если вдруг вы их... О, вот, вот, вот. Нажмите лайк, если вам это понравилось. И вообще приятного винопития.